Хай, друзья, и вы на канале Алиса Зайцева. С вами сегодня я, Илона. И сегодня я вам хочу рассказать, рукожопья. Сейчас мы приехали за водой, родители в лесу. Сейчас я вам немножечко покажу, что здесь вообще есть, какая здесь погода. Я сейчас выйду по городу, сейчас спрошу, если можем мы куда-то ходить в лес. У нас после дождя очень неплохая погода. Сейчас одеваться. Ай, не коснулся печалька. Я, делаю топик и леггинсы с кроссовками. Но на улице довольно прохладно. Я даже не взяла с собой никакую кофту одеть ее. Вот, я сейчас по лесу, который довольно-таки странный. Меня немножко пугает. Я сейчас хочу пройтись, вообще посмотреть, что да как здесь. Я никогда просто здесь не была. Вот, сейчас давайте пройдем. Сейчас я пойду поищу кофту, потому что у меня где-то была запасная кофта в машине. Должна быть. Смотрите, слякоть всякая. Нашла кофту какой-то. Похожу где-нибудь. Где-то ты стираешь? Взяла кофту. Теперь случай. Тут еще какая-то машина и два мотоциклиста. Вот. Сейчас я иду по очень странному лесу. Еще туман. Он, наверное, так сильно отражается, но ходим по лесу. Ребята, реально замерзла, у меня мурашки по телу идут, реально очень холодно. Я, конечно, сейчас одела на кофту, но я не знаю, как поставить на камеру. Я придумала, как я сейчас с камерой, наверное, поболтается, но ничего страшного, надеюсь. Я покажу, выходит. О, все, ребята, я вот так сейчас буду идти. Здравствуйте всем. Так, выхожу. Вот. Лес после дождя, только довольно-таки странный. Вот там туман. Очень большой. Вот. В лесу очень холодно, я просто замерзла. Я бы уже пожалела, что я одела худи. Хотя в городе довольно-таки тепло, вернее. А здесь очень холодно. Мы сюда ехали часа два за родниковой водой. Только мотоциклисты сейчас подойдут. Сейчас зайду по сторонке. Вот. Слякоть. Ну, иди там маленький. Сейчас. Помогать родителям. Встретимся, когда я наберу. Девушка с вами. Набрала чуть водички. На улице еще море, из-за очень густого такого тумана. Вот. Как мы приедем, у нас будет уже с вами второе видео. Вот, буду снимать. Сначала это смонтирую. Вот. Монтировать, мне кажется, будет очень долго. Сегодня, кстати, среда. Вроде бы 7, да, 7 июля. В пятницу я пойду снимать гипсы. В субботу мы пойдем за продуктами. А в воскресенье я буду собирать вещи. И в понедельник я уже выйду. Вот.
едем. Я сейчас залезу в машину, я уже заморожу, вот так отек. В машине довольно-таки тепло. Могу говорить, уже нормально. Вот. Как мы поедем? Я поставлю... ничего ставить не буду. Короче, мы, наверное, скоро уже поедем. Не пойду забирать. Как мы поедем? Будем ехать еще 2 часа, поэтому когда мы поедем, я выключу камеру и встретимся с вами потом уже через 2 часа. Как мы приедем и будем монтировать видео. Я стараюсь только для вас. Что у них есть машина. Машина, в принципе, показывала в остальных видео. Мы приехали, я купила себе сумочку. Смотрите, какая сейчас поставлю. Ой, я купила такую сумочку. Она мне очень нравится. Сейчас я покажу, что в ней вообще находится. На первой сумочке есть такая девочка, она очень красивая. Такая вот. Мы ее открываем, она на защелочке, на магните. Открываем, у нас сейчас... Что делаем тут? Открывай, холодно. Замерзла, что ли? Даешь. Короче, здесь у нас мы открываем, здесь у нас такой кармашек есть для карточек. Здесь у нас 3 кармана. Первый карман. Вот. Сколько еще воды осталось? Еще чуть-чуть. Одна вот такая 5-литровочка. Маленький, да? Маленький. Вот. Короче, вот еще один там. Посередине есть маленький. И вот этот маленький, еще один средний. Вот он лежит. Теперь я буду туда маску забыла здесь. Маска. Теперь это маска. Пинк пантера. Розовая пантера. Ну куда я теперь меряю ее? Может, себе заберу или верну в магазин. В принципе, мне нравится. У меня уже есть такая дома, поэтому я эту лучше, сейчас мы поедем, я верну в магазин. Вот, потому что, это нечестно получится. Я положу здесь на место. Сюда вниз. А тут сумка недорогая. Я ее купила где-то за 520 рублей. Купила вот. Еще снимается эти ремешки, этот ремешок. И можно сделать типа кошелька. Она очень хорошая. Что, все это? Да. Вон папа сейчас. И все. Ладно, ребят, встретимся, когда мы поедем. Потому, когда мы приедем. Вот. Потому что мы уже едем. Пока. Короче, уже прошло 2 часа, мы проехали. Там дом наш красят. Вот. Что показала. Вот. Сейчас я иду домой, мне дали ключи. Подъездик. Открываем. Одним пальцем тяжело это все делать. Подходящий. Вот. Что?
Привет, мой добрый друг. Вот мой добрый друг. Смотрите, какой хороший. Кто меня здесь встретил? Смотрите, кто меня встречает здесь. Моя пёсина. Пёсель мой. Да? Я встречаю вас, скажи всех. Давай, не стесняйся. Ох, ребята. Очень устала. Ай, мои ноги. Все затекло. Капец, блин, ехать. Ничего не забыла. Мне еще надо будет красиво убираться. Здесь много дел. Поэтому, ребят, я, наверное, это не влез первое видео, а давайте снимем это в 2 видео, как я убираюсь.